Здравствуйте, друзья! С вами Дина и канал «Коллекция рецептов». Существует множество рецептов вкусных блюд из грибов, а также отработанные годами способы заготовки и консервирования. На канале уже есть рецепт бесподобно вкусных маринованных грибов быстрого приготовления. Если не видели, посмотрите, ссылочка будет в описании. Знаю, что многие любят собирать грибы и уж тем более использовать их в пищу, и моя семья не исключение. Но в этом году у нас совершенно не грибная погода, и вместо традиционной тихой охоты по заповедным лесам я отправилась за грибами на рынок. У меня в кастрюле 6 килограммов молоденьких шампиньонов, которые я перебрала и хорошо помыла. Такое количество грибов поместилось в кастрюлю объемом 15 литров. Отправляем кастрюлю на плиту, наливаем 3 литра воды и добавляем 2 столовые ложки соли. Под крышкой доводим грибы до кипения, периодически снимая образовавшуюся пену. Не переживайте, что в кастрюле воды мало. При нагревании грибы осядут, выпустят свой сок, и жидкости будет более чем достаточно. Главное, на начальном этапе варки периодически помешивать грибы, чтобы они не прилипли к дну кастрюли. Как только грибы закипят, засекаем время и варим маленькие грибы 15 минут, а крупные и уж тем более лесные не менее 30 минут. Грибы для маринования нужно отваривать обязательно. После варки их можно слить на дуршлаг и при необходимости даже промыть, но у меня молоденькие грибы, я этого делать не буду. Теперь готовим маринад. Для этого количества грибов наливаем в кастрюлю объемом не менее 8 литров 2,5 литра чистой воды. Добавляем 100 граммов соли, 150 граммов сахара и 250 граммов 9% столового уксуса. Все перемешиваем и ждем момента закипания. Друзья, для вашего удобства в описании под видео я укажу дополнительно пропорции всех ингредиентов из расчета на 1 килограмм сырых грибов. Перекладываем грибы из отвара в кастрюлю с маринадом, доводим до кипения и кипятим еще 15 минут. Конечно, грибы можно отваривать непосредственно в маринаде, но при таком способе маринад довольно сильно темнеет, может стать мутным и даже тягучим. Я не практикую такой способ. Пока грибы варятся в маринаде, выставляем на стол заранее простерилизованные банки. Обязательно возьмите про запас еще 2-3 баночки, которые могут вам понадобиться, чтобы во время консервации не отвлекаться на их подготовку. Как правило, для маринования я использую банки объемом от 500 до 700 мл. И на дно каждой такой банки кладем половинку лаврового листа, 2 горошины душистого перца, по 1 бутону гвоздики, щепотку черного перца горошком и при желании чеснок из расчета 1 зубчик на банку, который надо разрезать на пластинки. Часть банок я сделаю с чесноком, а часть без него. Если образуется пена, обязательно ее снимаем. И не забываем прокипятить крышки. Спустя 15 минут варки в маринаде, не выключая плиту, раскладываем грибы в стерилизованные банки до верха и под самое горлышко заливаем кипящим маринадом. Герметично закрываем банки крышками и оставляем на столе до полного остывания. Стерилизовать и укутывать их не надо. Помимо тех пряностей, которые я использовала, для маринования грибов хорошо подходят семена горчицы, укропа, тмина, кориандра, корица, кардамон, ягоды можжевельника, репчатый лук, морковь, острый перец и другие. Друзья, а какими пряностями вы пользуетесь для маринования грибов? Поделитесь своим опытом. Этим способом можно мариновать практически любые грибы. Шампиньоны, вешенки, белые, подосиновики, подберезовики, маслята, опята, лисички, рядовки и так далее. Из 6 килограммов сырых грибов получается 6 литров готовых маринованных грибочков. Уже через 2-3 недели они будут готовы к употреблению, но чем дольше они стоят, тем вкуснее становятся. За это время они хорошо напитываются маринадом и вбирают в себя весь вкус и аромат пряностей. Грибы получаются очень вкусные и красивые.
Хранить маринованные грибы нужно в прохладном, темном месте. При подаче слейте с них маринад, добавьте зеленый или репчатый лук, заправьте душистым маслом и посыпьте зеленью укропа. Шикарная грибная закуска для повседневного и праздничного стола готова. Уверена, такие грибочки понравятся многим из вас. Тем более они отлично подходят для приготовления салатов и различных закусок. Готовьте с удовольствием, точно не пожалеете. Желаю всем приятного аппетита и вкуснейших заготовок. Если вам понравился этот рецепт, ставьте лайк. Я рада, что вы готовите вместе со мной и оставляйте свои отзывы. Если вы еще не подписаны на YouTube-канал «Коллекция рецептов», непременно подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. У меня на канале есть различные плейлисты, в том числе заготовки на зиму, а также блюда с грибами. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч!